У меня тоже маленький объем. Здесь на полу 8 квадратных метров. Потрачу я на это 2 дня. Возьму я за эту работу 80 тысяч. Как вам считать, я понятия не имею. Где вы, кто вы, откуда вы. У меня, это я по знакомству делаю за 80. А так вообще от сотки день. Если вы не знаете, кто такие плиточники московские, то я вам помочь не могу.